Без благодарности путь черст и не украшен. Расценка добродетели по совести занижен. Глотает неразжеванно, не поперхнется даже, ни крошки не оставит и тщательно залижет. За все благодарить нам завещал апостол, конечно, Бога, и в этом никаких сомнений. Плоды от благодарности появятся чуть после. Высокий, стань слугою самым меньшим. Вот первая щита Адам с любимой Евой. И красота вокруг поет, стрекочет, воет. Благодарят ли там за чудные напевы, и сами не поют ли, и не один, а двое? Благодарением был воздух оглашать, плоды вкушая райские без тлена. Какие трели, рыбы, плеск в ушах. Все без помарок, сверхвеликолепно. Но ни строки про счастье малолеток, ни слова, ни намека на чудо благодарность. Вот тянутся, берут, вкушают плод запретный, оделись тотчас смерть, минуя возраст, старость. Адам, Адамушка, отец мой или дед, нас угораздило довериться соблазну. Где этот змей, его ползущий след и дерево, с которого он сглазил? Для нас остались только порошинки от прежней роскоши без нижнего белья. Нам импотенции с избытком накрошили, все члены оптом в розницу болят. Но и за это, где все течет с избытком, да не умолкнет наш язык и губы, по-прежнему напоены и сыты, не голодом, излишком, и ныне души губим. Благодарение за Божье откровение, за кровь Христа, текущую с Голгофы, за скорбь благодарящий, по сути, сущий гений. В годину искушения источник не заглохнет. 26 июля 2007 года.